Вас Мы отпустить? Мы да просили, чтобы нас пятеро завели в канцелярию зарегистрировать в Это вот это для этого, да? Вы все только просили. Мы больше не удосужились, только а, канцелярия. Там Михайло! За... За... Михайло! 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 Михайло!

Вы неправильно переговоры ведете? Вы не умеете переговоры ведь. Это был план А. Теперь переходим к плану план Б. Б. И БСП так раз и напрягается, понимаете? Микайлёв! Значит, ребята, Микайлёв! плохо плохо работает мегафон. Ребята, результаты. Дайте нам бутылочку мне, пожалуйста. Дай бутылочку. Вот эту, вот эту. Мы пришли. Нас завели в канцелярию. В неуважительной форме да. обратилась женщина. Сказала, что на повышенных тонах, а у нас просто уже на Смотри, месте, сейчас напрягается. Видишь, Оба! И не пошло. Неуважительно, а сказали утвердительно. Но услышали в свою сторону ряд неприятных вещей. Но это эмоции. Значит, письмо, обращение наши зарегистрировали, и не более того. Все закончилось тем, что вот этот мужчина высокий, это служба охороны, и вот эта девушка, которая вышла, это по человек, который работает, связь с общественностью. занимается связью с общественностью. С общественностью. И он, говоря, подсказывает пиар-менеджер. на наши ну, требования... Банки не пиар-менеджер, связь с общественностью. Или не пиар, пиар другим Вышла к нам, а? естественно, я отказ на наше требование, чтобы нам дал банк письмо и указал, когда, в какое время, в какой час она готова с нами встретиться. На это мы тоже получили отказ. Да. Только ехидную ухмылочку Э, тех людей, которые с нами встретили. Сейчас вот уже вызвали милицию. Нет, Центральный закрыт. Мы показываем разрешение на проведение акции. Мы зарегистрировали все как это положено. Поэтому у нас все в законодательном поле. Следующий этап. Давайте принимать решение, что мы делаем дальше. Не точно не уходим отсюда. Не не уходим. Не уходим. Вот. Поэтому давайте энный период времени стоим, ждем. Может быть какой-то ответ мы еще получим. Пока вот такие результаты. Скудные, но стоим, ждем. Значит, давайте требовать, чтобы ускорять. Давайте, тогда мы должны понимать, какие наши требования. Ускорение ответа. Мы ждем ответа, когда и во сколько мы встречаемся с Михаилом. Правильно? Правильно. Тогда мы требуем выхода Михаилом или письмо, где официально указано, когда все заемщики встретятся. Правильно? Требуем. Все, значит, требуем мы нет, ее да. головы правления может не открыто, быть открыто, открыто. На суд а, мы идем понятно, в 13 часов. Понятно. Кстати, в нашем Зверне не написано, чтобы они отозвали свое исковое требование по оскоржению этой постановки. Но мы понимаем, да, да. самое позднее в 13.00 мы выдвигаемся на суд, потому что там решаются наши судьбы в том числе.

Тут Светлана вот из Запорожья, она целую ходу Альфу подготовила. Послушайте, я думаю, что это всех нас касается.